Приветствую, здравствуйте. Это Ухрла с Людмилой Немири, и мы продолжаем наши эфиры. Хочу напомнить, что спонсор канала– торговая марка Гейтман. Мы очень рады, что с нами на связи сегодня Сергей Алексашенко. Сергей, здравствуйте. Спасибо огромное, что вы сегодня с нами. Людмила, добрый день. Здравствуйте, зрители. Рад быть у вас в гостях. Спасибо. Вы знаете, Сергей, традиция у нас есть такая, что в декабре мы всегда думаем о том, каким может быть следующий год. И сегодня не исключение. Очень хочу вас попросить, несмотря на все провокационные заявления Путина во время прямой линии, которые, конечно, очень хочется, чтобы вы прокомментировали, и мы, может быть, в конце к этому вернемся, но все-таки очень хотелось бы послушать, что вы думаете о том, каким может быть следующий год для мира, для Украины, для России, я не знаю, для Америки, не знаю, для экономики, в конце концов. Вот то, о чем бы вам хотелось сказать, то, наверное, и мы с удовольствием послушаем. Ну, как говорится, 31 декабря каждый год мы с друзьями ходим в баню. Ну Да, да, поэтому есть каждый такое. год 31 декабря мы обсуждаем перспективы будущего года и пытаемся в нынешних трендах, исходя из того, что мы видим сегодня, угадать, как они развернутся завтра. Я, ну, наверное, начну, я не знаю, может быть, это привычная точка зрения, может быть, нет. Я пока не вижу серьезных оснований говорить о том, что мировую экономику, российскую экономику, украинскую экономику ждут какие-то вот серьезные потрясения, и мы видим их, что называется, нарастающие силы, которые вызовут эти проблемы. Мне кажется, что все-таки основные прогнозы, которые можно делать на следующий год, они будут политическими. И в зависимости от того или иного хода политических событий, экономика, что называется, будет следовать, ну или будет вынуждена следовать тому давлению, тому влиянию, которое политика будет оказывать. Как говорится, не бытие определяет сознание, а в данном случае политическое сознание будет определять экономическую суть процессов, которые будут происходить. Но и как ни, не знаю, как ни покажется это странным, я бы начал не с новой администрации США, не с того, что не с главной мировой экономики, не с главной экономики мира, не с Соединенных Штатов Америки, не с того, что там происходит политический процесс, который, безусловно, заслуживает особого внимания. Мне кажется, что на исходе года мы увидели зародыш серьезнейших изменений на Ближнем Востоке. Да, и, как известно, когда там кто-то чихает, да, у кого-то воспаление легких. И вот мне кажется, что в данном случае то, что произошло, как сказать, израильская операция против Хизбаллы, такая растянутая во времени, начиная от пейджеров, кончая вооруженным вторжением в Ливан, и смена политического режима в Сирии, это предрекает нам серьезные изменения в этом регионе. И в зависимости от разных сценариев мы можем прогнозировать, что будет происходить. Мне кажется, что вот если заморозить ситуацию прямо как она есть сейчас, то есть три, на самом деле, несомненных бенефициара и один проигравший, полтора проигравших. Проигравших назвать просто, это Иран, полностью проигравший, потому что он лишился значительной части своего влияния и в Ливане, и в Сирии, если не сказать совсем целиком. Вот. И наполовину проигравшая Россия, которая через свои позиции в Сирии и хорошие отношения с Ираном, относительно хорошие, да, такие, скажем, дружба против, застолбила все позиции на Ближнем Востоке и поддерживала отношения и с Саудовской Аравией, и с другими странами Персидского залива. Выигравшие страны – это, безусловно, Израиль, это Турция и Саудовская Аравия. И здесь Ближний Восток – это нефть. Да, когда мы говорим вот о переходе от политики к экономике, то, конечно, главные события, экономические события, которые могут быть вызваны политическими процессами в этом регионе, это все, что может происходить с нефтью. И здесь мы можем говорить о том, что в случае стабилизации политического режима в Сирии, в случае того, если вот сирийская коалиция, которая свергнула режим Асада, сможет обеспечить себе политическую устойчивость и отказаться от выяснения отношений между собой, если каким-то образом
сирийская оппозиция сможет интегрировать курдов, а не объединяться с Турцией против них, да, то Сирия может стать местом такого послевоенного восстановления, ну и, соответственно, местом открытым для инвестиционных проектов, даже не столько местного уровня, сколько глобального, и в первую очередь это нефтепровод. Нефтепровод и газопровод, особенно из Катара, да, к побережью Средиземного моря, о котором много говорили, долго говорили. И, собственно говоря, это может сильно изменить и экономику региона, и экономику нефтегазового рынка в мире в целом. Дальше мы переходим к нефти, и мы понимаем, что на глобальном рынке нефти идет такая, я бы даже не сказал, что вяло текущая, интенсивная борьба, но она пока не переходит в горячую фазу. Это борьба со странами, которые входят в картель под названием ОПЕК+, ну, то есть страны, объединившиеся в картель в 1973 году, в первую очередь Персидского залива, да, присоединилась Россия и Казахстан. С теми странами, которые не входят. Да, это США, это Бразилия, Гаяна. И здесь мы видим, что с одной стороны все участники нефтяного рынка, все страны, которые добывают нефть, они заинтересованы в том, чтобы цена на нефть оставалась высокой, ну, по крайней мере, в этом диапазоне от 70 до 80 долларов, который на сегодня всем кажется приемлемым. С другой стороны, страны, не присоединившиеся к картелю, у них отсутствует какое-либо государственное регулирование добычи нефти, ну, и, соответственно, они работают по принципу «сколько можем, столько качаем». И постепенно это привело к тому, что на рынке нефти сформировался большой ресурс избыточного предложения. Мировая экономика требует не такого большого количества дополнительной нефти. Китайская экономика тормозит, с одной стороны. С другой стороны, китайская экономика быстро переходит на электрическую энергию для автомобильного парка. Да. Не надо забывать, что 50% нефти потребляется автомобильным парком. И, соответственно, переход Китая на электромобили сильно меняет спрос на черное золото. И пока последние 2-2,5 года мы видели, что картель постепенно отступал. Да, то есть картель вводил, ОПЕК+, вводил ограничения на добычу нефти, да, и обещал каждый раз их отменить, но потом либо вводил дополнительные ограничения еще больше, снижал добычу нефти, и еще дальше откладывал момент, когда эти ограничения будут отменяться. И, соответственно, сейчас все это дело перешло на уже с сентября, обещают, да, что с сентября следующего года, 2025 года, начнут отменять эти ограничения. Но в это никто не верит, потому что страны вне картеля продолжают качать нефти все больше и больше. Да, и это создает такое давление. Ну, то есть может, конечно, Саудовская Аравия соглашаться с тем, что ее доля на мировом рынке будет сокращаться, но мы хорошо знаем по опыту и середины 80-х годов, и опыту 97-98 года, и опыту 2000 года, что терпению саудитов всегда приходит предел. То есть в какой-то момент они говорят, у них самая низкая себестоимость добычи нефти из трех стран, которые лидируют по добыче: Россия, Америка и Саудовская Аравия. И, безусловно, их нефть самая дешевая, и в этом отношении ценовую войну они точно выдержат. Они будут последними, кто в ней умрет. Но наступит ли этот предел в 2025 году, или все-таки нефтяная война в такую острую фазу перейдет позже, это, мне кажется, что один из таких важнейших индикаторов того, что зачем нужно внимательно следить. Почему я начал с политической ситуации на Ближнем Востоке? Потому что Иран является тоже одной из стран, которая добывает нефть. Иран в последние годы пытался нарастить добычу нефти, пытался получить доступ к европейским технологиям, да, и Иран и Ирак, на них квоты ОПЕК не распространяются, и, соответственно, они, не знаю, Иран, который оказался зажатым, вытесненным из своего геополитического пространства, то есть из этого желания, то, что называлось раньше иранский полумесяц, через Иран, Ирак, Сирия, Ливан, к Средиземному морю, и давление на Израиль. Да, и Ирану нужно будет искать новые финансовые ресурсы.
И в этом отношении там, рост добычи нефти, наращивание добычи нефти, это может быть одним из вариантов. То есть вот нефтяной узел, мне кажется, что если говорить о глобальных экономических процессах, он является одним из самых значимых, да, потому что он меняет там, многое в мировой экономике и в определенных раскладах может привести к тому, что и там, мировая экономика может в рецессию попасть, да? Или наоборот, там, какие-то отдельные страны попадут в рецессию. Вот. Это такой вот первый, наверное, очень важный момент, за которым я в 2025 году собираюсь следить. Да? То есть то, что будет центром такого геополитического внимания. Второе, безусловно, это дальше уже, сколько, нельзя откладывать слона, делать вид, что его нету, да, и слон под названием Дональд Трамп как новый президент Соединенных Штатов. И хотя его инаугурация состоится еще только через месяц, но уже мы видим, что он активно взял бразды правления в свои руки, и уже не только в вопросах внешней политики. Вот буквально вчера, да, он объявил о том, что он будет теперь контролировать и принятие законопроектов о бюджете. Только я напомню, что американский конгресс и американская администрация, они снова не договорились о принятии бюджета на текущий финансовый год. И с большими трудами, с большими сложностями такое неустойчивое республиканское большинство в Палате представителей смогло договориться с демократами в Сенате для того, чтобы вот принять там трехмесячный бюджет до марта следующего года. И как только они об этом договорились, уже готовы были ставить вопрос на голосование, выступает Дональд Трамп, выступает его, я не знаю, как это сказать, представитель по общению с прессой, да, или альтер-эго, второй Трампа под названием Илон Маск, и говорит, что этот закон нас не устраивает. И что прежде чем принимать закон о бюджете, вы примите закон о повышении предела госдолга. Мы знаем эту историю, да, она такая болезненная для Америки, она страна, в которой, наверное, единственная страна в мире, где вокруг этой темы идут политические дебаты, и очень часто они превращаются в такую схватку, ожесточенную схватку, вплоть до прекращения финансирования государственного аппарата. Но долг все равно повышают, да? Но ну, вот в итоге да. нервы не выдерживают, да, в итоге кто-то соглашается заплатить какую-то цену за этот компромисс. И по всем оценкам, не позднее середины следующего года Америке снова предстоит повысить предел госдолга. И, конечно, Трампу хотелось бы переложить эту ответственность на текущую администрацию с тем, чтобы не ввязываться в такой политико-экономический кризис. И вот он заявляет, что нет, этот бюджет принимать нельзя. А те члены Палаты представителей республиканцы, которые проголосуют за этот бюджет, знайте, что на следующих выборах я против вас выставлю своих кандидатов. Ну, то есть вот такой политический шантаж, да, и это говорит о том, что вот и при этом администрация Байдена молчит, да, вот они как рыба воды в рот набрали и, в общем, не слышно, не видно. То есть я к тому, что вот этот вот слон, да, он уже достаточно активно перехватывает управление политическими, экономическими, внешнеполитическими процессами. И, конечно, это говорит о том, что и второе пришествие Дональда Трампа, он к нему подготовился. И он, и его команда. То есть, в отличие от первого, достаточно хаотического, когда Дональд Трамп ворвался в Белый дом и начал просто подписывать указы направо и налево, о чем, вот, какая мысль пришла в голову, с кем по телефону поговорил, то и написал, то сейчас видно, что уже более осмысленная линия поведения. Да? То есть команда готова к тому, чтобы с 20 января действительно начинать реализовывать многие планы. Опять, не факт, что все это получится, да, не факт, что всего будет достигнут успех, но, по крайней мере, второй раз в Белый дом Дональд Трамп приходит с командой и с неким набором действий, которые они хотят совершить. В том, что касается экономической части, наверное, нужно выделить три темы. Первое, ну давайте так, внутриамериканская. Которые важны для Байдена, да, которым он будет заниматься. Для Трампа, простите. Да, администрация Трампа. Да, ну конечно, ну слушайте, Байден уже не только хромая утка, он, по-моему, уже и вообще отсутствует как утка, его и не видно, чем он занимается, там памятники открывает какие-то в Министерстве труда. Вот, соответственно, первая тема, которой Байден будет
Вот Вот, Трамп мы будет привыкли заниматься за 4 администрацией. года, да, привыкли за Да, 4 да, года. да, да. Это внутренняя либерализация, да, то есть дерегулирование, снятие бюрократических барьеров и ослабление давления на бизнес. Да, и, собственно говоря, мы это видим уже сейчас, что многие американские компании, крупные американские компании отказываются вот от тех программ, которые были им навязаны демократами или которые они реализовывали под давлением демократов, вот это diversity, integrity, equity, integrity, да, разнообразие, единство и соединение, когда нужно было отдавать предпочтение меньшинствам разного рода, да, и продвигать людей по иерархии, по служебной лестнице не в зависимости от заслуг, а в зависимости от каких-то других критериев. Вот компании одна за другой же понимают, что вот от этого можно отказаться, и вслух делают эти заявления. Нефтяники и газовики, которые готовятся экспортировать сжиженный газ, уже там действительно вновь обновили свои планы и готовы строить новые терминалы. И вот такое оживление, предвкушение, расслабление оков, бюрократических оков, оно в американском бизнесе звучит, ну, что называется, на каждой встрече. У всех очень оптимистическое настроение, и все считают, что это даст какой-то вот такой толчок, ну, или такой действительно оптимизм добавит в американский бизнес. Вторая тема – это отношения с Китаем. Ну, она, наверное, смешивается с политической, да, и администрации Трампа, ну, она будет, вторая администрация Трампа, да, будет продолжать, с одной стороны, курс, который они начали там, в 2018 году, который был перехвачен и поддержан, в хорошем смысле перехвачен, поддержан администрацией Байдена, да, то есть это такое стратегическое, с одной стороны, сотрудничество, а с другой стороны, стратегическое противостояние. То есть попытка разделить интересы и экономические, экономические сферы, экономические круги, экономические блоки в высокотехнологических отраслях. То есть ограничить, если не совсем запретить доступ Китая к современным как передовым технологическим решениям, которые есть в Америке. То есть при всем, сколько бы ни говорили о том, что Америка на закате, американская экономика остается крупнейшей экономикой мира, ее отрыв от европейской и китайской только нарастает в абсолютных величинах. И все передовые технологии практически производятся в Америке. Да. И в этом отношении вот попытка отделить Китай от доступа, лишить его доступа к технологиям к современным, но при этом не обрывать связей на базовом уровне, ну то есть не прекращать закупать в Китае огромное количество потребительских промышленных товаров, да, там, скажем, стандартных, которые не требуют высоких технологий. Вот это вот такая сложная игра, и, безусловно, она будет означать, что в мировой экономике будет идти сдвиг промышленных мощностей, производственных мощностей из Китая в другие страны мира. Опять, насколько интенсивным будет этот процесс, насколько мощным будет этот процесс, предсказать невозможно. Но, судя по всему, китайскую экономику ожидают нелегкие времена. Какую-то часть вот той добавленной стоимости, которую Китай производит сегодня, придется отдавать в другие страны. Понятно, что вот, то есть Китай, если сегодня это такая фабрика, которая получает комплектующие со всего мира, собирает и конечный продукт поставляет в Европу и в Америку, да, то есть вот да, логика этого процесса будет теперь двигаться в ту сторону, что Китай будет одним из участников вот такой фабрики компонентов. Да, то есть производство конечных продуктов все больше и больше будет уходить в другие страны, у которых с Америкой более благоприятные или более спокойные политические отношения. Вот поэтому китайская экономика будет тормозить, и уже из-за этого, не говоря о всех прочих проблемах. Вот. Ну и это означает, что и в какой-то мере спрос на сырьевые ресурсы будет снижаться, и вот опять мы возвращаемся к той нефтяной теме, да, что давление на нефтяной рынок, оно будет возрастать. Третий и последний сюжет, который можно говорить про Америку, это, безусловно, угроза тарифных войн. Я не очень верю в то, что Америка развяжет вот именно такую
безоглядную войну со всеми своими торговыми партнерами, скорее всего, ну, опять, я думаю, что многие члены будущей администрации Трампа, они этого не скрывают, что нынешняя риторика – это как бы такое жесткое предложение к переговорам. То есть мы вам сделаем предложение об изменении формата наших торговых отношений. Зачастую тарифы на ввоз американских товаров в другие страны выше, чем тарифы в обратную сторону. И, соответственно, на это накладывается то, что в Америке нет налога на добавленную стоимость, а во многих торговых партнерах он есть. И это приводит к тому, что американские товары становятся при ввозе в другие страны гораздо более дорогими, а, соответственно, товары, которые импортируются в Америку, они выигрывают в конкурентной борьбе. Ну, я думаю, что вот эта вот логика перетащить производство, поддержать рабочие места, вот тот самый электорат Трампа, синие воротнички, или там хотите называйте их реднеками, да, которые потеряли свои рабочие места в последние, там, не знаю, 30 лет, да, в эпоху такой интенсивной глобализации. Вот это будет такое третье направление. Опять не нужно думать, что все произойдет мгновенно, да, что вот там Трамп пришел, погрозил тарифами, в течение 2 месяцев все с ним переподписали торговые соглашения, и там через год в американской промышленности создано 10 миллионов новых рабочих мест. Ну, во-первых, в Америке 10 миллионов работников нету сегодня, да, свободных, их просто негде взять. И, во-вторых, процесс, конечно, будет растянут во времени, но некий такой переток рабочих мест в Америку, он будет заметен. Я думаю, что на протяжении вот этих вот, ну или, по крайней мере, это входит в планы администрации Трампа. Вот, собственно говоря, наверное, на этом можно про Америку закончить. Что у нас остается? Европа. Да? Конечно. И Россия, и Украина, еще много чего. Ой, и Россия, и Украина. Вы так хотите сразу сказать. Но давайте, Европа, мне кажется, что будет находиться в сложном состоянии, потому что такой мотор европейской экономики, это Германия, испытывает очевидные трудности. Вот та эпоха либерализации, которая была запущена в завершении своей политической карьеры канцлером Шрёдером, который вот разрушил многие элементы социальной экономики, вот все плоды тех решений, они съедены. И сегодня германская экономика сталкивается с 2 крупными вызовами. Первый – это энергетический шок, да, то есть вот решение о закрытии атомных электростанций и вынужденный отказ, для Германии вынужденный отказ от российского газа, потому что Германия, в принципе, не хотела этого делать, да, и готова была продолжать его импортировать, привел к тому, что цена энергии в Германии резко выросла. Это стал такой сильнейший экономический шок, так, внешнеторговый шок, с которым экономика до настоящего времени еще не справилась. А второй, он более стратегический момент. Вот одной из такой долгоиграющих тем в немецкой экономике стало то, что она, под давлением властей, наверное, в какой-нибудь с подачи властей, оказалась отсталой. Отсталой в технологическом развитии, она пропустила информатизацию. Да, она пропустила современные информационные технологии. И это можно видеть как на примере работы, вот если вы приедете в Германию, да, и поговорите с теми, кто там живет, вы увидите, что там общение с бюрократами идет через почту, через личное посещение, то есть вот таких онлайновых, стандартных, что называется, там, не говорю там про украинскую ДИЮ, да, там, даже на уровне американских там, таких телефонных колл-центров, да, в Германии все это гораздо более забюрократизировано. И на самом деле мы видим это, что более наглядно выглядит, да, в немецкой автомобильной промышленности, которая по большому счету пропустила вот этот вызов электромобильной, да, или электроиндустрии, не знаю, как это сказать, и сегодня сталкивается с огромными сложностями, потому что не может перейти, нет соответствующих разработок и теряет долю рынка, потому что потребители, живущие в Европе, они понимают, что если ваш ежедневный автомобильный пробег не превышает, не знаю, там 200 километров, то для вас электромобиль с точки зрения текущего использования становится гораздо выгоднее, потому что еще это все поддерживается государственными дотациями.
да, а электромобили из Китая, они существенно дешевле, чем все, что предлагается европейскими компаниями, включая немецкие, а их, в принципе, предложений не очень много. И вот это вот такая информационная отсталость немецкой экономики, да, то есть вот как основы такой немецкого, наверное, индустриального могущества, они же были заложены, ну, наверное, в довоенное время, ведь до Второй мировой войны Германия была ведущим, ну, кстати, вот научным центром мира. Там же количество нобелевских лауреатов в довоенное время в Германии превышало, там, ну, по-моему, превышало все количество их во всем остальном мире. Там один только Геттингенский университет, там, по-моему, 40 нобелевских лауреатов в довоенное время было. А после войны они исчезли. Да, то есть после войны там, нобелевские лауреаты из Германии – это уже такое исключение, ну, примерно как из России. Да, то есть частота не сильно отличается. Вот, и, соответственно, вот это вот технологическое, как ни странно это звучит, да, технологическая осталась немецкой экономики, это огромный вызов, и мы понимаем, что вот с ним справиться ну, там, ни за год, ни за два, ни за три невозможно. Да, это такой когда вам объясняли 10 лет, что этого делать не надо, что и так все хорошо работает, и не буди лихо, пока оно тихо, да, и вот немецкая экономика, соответственно, она оказалась в таком тяжелейшем положении. Ну и дальше у нас есть Франция, которая раздирается политическим кризисом, да, и огромной социальной нагрузкой на экономику. У нас есть Италия, которая под бременем государственного долга, ну, там, не скажу, что она еле дышит, но, в общем, ей явно нелегко. У нас есть Великобритания, которая продолжает расплачиваться за Брексит, да, и пока еще никак не обретет твердую почву под ногами. И вот выясняется, что там 4 крупнейшие экономики Европы, они вот, ну, точно совершенно не способны стать моторами. Да, ну, мы можем говорить сколько угодно о том, что в Польше экономическая ситуация неплохая, да, что и в Словакии все замечательно, и даже Испания там, в общем, не так плохо выглядит. Вот. Но это явно эти страны не могут вытащить еврозону и не могут стать таким двигателем мощного развития. Поэтому Европа, она будет выглядеть вот так экономически вяло. И я думаю, что на уровне Евросоюза есть огромная проблема того, что Еврокомиссия получила огромные бюрократические полномочия, да, но при этом не несет никакой политической ответственности. Да, то есть вот этот вот конфликт, ведь обычно же как демократия, это у тебя есть права, но у тебя есть обязанности, у тебя есть ответственность. И там, для политиков в стране ответственность наступает через выборы. Да, то есть вот ты там что-то неудачное сделал, проиграл выборы, лишился власти. Вот получается так, что европейская бюрократия, она власть потерять не может. То есть она получила право на там, установление правил игры, регулирование, запреты, ограничения, но при этом убрать европейскую бюрократию, заменить ее на другую невозможно. И от того, что один председатель Еврокомиссии меняет другого, а 27 сейчас европейских комиссаров назначаются по национальным квотам, которые с неким случайным образом в процессе политического торга делят между собой портфели. Ну, в общем, получается, что вот такая вот абсолютно безответственная, политически безответственная структура, которая явно не добавляет динамизма европейской экономики. И многие процессы, да, там создан единый рынок труда, единый рынок товаров, но единого рынка услуг нет и не предвидится. Да, то есть национальные рынки, что банковских услуг, что телекоммуникационных услуг, что транспортных услуг, ну и дальше вот по полному спектру они национальные. Да, и в этом отношении интеграционные процессы в Европе, они давно уже затормозились, если не сказать остановились, а бюрократическое давление на бизнес, оно только усиливается с каждым годом. Да, и вот в этом отношении, конечно, у Европы такое сложное будущее, причем ну, вот этот прогноз, он там даже можно его там записать и через год еще раз повторить. Ну, там с исключением того, что там, может быть, в Германии политический кризис закончится, но он перейдет в какую-то другую страну. Ну, это так, знаете, совсем, наверное, не важно. Вот, ну, наверное, давайте на Европе остановимся. Россия, Украина. Слушайте, для России и Украины тоже, в общем, на самом деле главный все-таки политический момент, да, это война. И в зависимости от того, завершится интенсивная или активная фаза войны
или она будет продолжаться в течение всего года, сильно зависит то, что будет происходить в экономике обеих стран, хотя болезни, конечно, у каждого свои, или там проявления у каждого свои. Для России мы видим, что вот эта политика пушки вместо масла, когда за счет перераспределения ресурсов всей экономики через инфляционный налог Путин финансирует войну, когда в экономике создается жесточайший дефицит трудовых ресурсов, потому что они уходят на фронт за огромные деньги. Да? Ну, то есть опять действует рыночная экономика. Ты стоишь токарем у станка, получаешь свои 50 или 60 тысяч рублей, тебе говорят, а вот иди на фронт, получишь там 2 миллиона подписного бонуса и еще 250 тысяч там в 4 раза свою зарплату каждый месяц будешь получать. Да, а если помрешь, ну так твоя семья получит там 12,5 миллионов твою зарплату за следующие, не знаю, там 20 лет. Да, ну и вот в этом отношении, ну, там есть огромный, то есть никто не проводил, конечно, социологических опросов, да, но поток желающих продать свою жизнь на таких условиях, он в России не иссякает. И это все приводит к тому, что трудовые ресурсы перетекают в сферу войны, да, или на производство вооружений, или на фронт. Финансовые ресурсы перетекают, забираются через налоги, через инфляцию всей экономики и тоже уходят на финансирование войны, и инфляция разгоняется. Да, еще там пару месяцев назад я мог в разговоре с вами, ну, не знаю, там, говорить о том, что вот там все прогнозируют инфляцию в России там 8%, а я считаю, что она уже будет выше, и она будет 8,5%. Месяц назад я говорил, что она уже превысит 9%, а сегодня она уже там вплотную приблизится к 10%. И мне кажется, что нужны только героические усилия Росстата, чтобы инфляция в его, да, вот опять, там я все понимаю про критику показателей Росстата, но ускорение инфляции там с 7,5% в прошлом году до 10% в этом году говорит, что инфляция в России ускорилась на треть. Хотите, считайте от 7,5 до 10, хотите, считайте от 10 до 15, неважно. Процесс ускорения инфляции, он идет, и его нельзя не замечать. Да, соответственно, Центральный банк делает вид, что он может, продолжает попытки делать вид, что он может остановить инфляцию повышением процентной ставки. Вот. Но у меня почему-то ощущение, что это неправильный инструмент, потому что инфляция вызывается тем, что ресурсы перераспределяются в непроизводительные сектора экономики. Да? И от того, что повышается процентная ставка, как раз вот те производительные сектора, которые должны производить гражданские, не военные товары и услуги, насыщать рынок, они как раз сталкиваются с тем, что им нужно брать дорогие кредиты. Да, потому что для производства вооружений есть бюджетное финансирование, а все расходы по процентам так или иначе будут перекладываться на себестоимость. Да, вот поэтому для России, конечно, главная тема 2025 года – это инфляция. Это растущая инфляция, и опять можно строить сегодня разные прогнозы, и там, в хорошем для Кремля сценарии там, это медленное повышение, ну, не знаю, там опять в терминах Росстата с 10% в этом году там, до 12-13% в следующем году. А в пессимистическом прогнозе инфляция может там, за 15% и там, ближе к 20% уйти. Да, и это создает огромные проблемы для Министерства финансов, потому что уже нельзя будет ограничиться тем, что пенсионерам индексировать пенсии там, на 5% или на 7%. Нельзя будет не индексировать зарплаты бюджетникам, нельзя будет не индексировать расходы бюджетных организаций. То есть давление на российский бюджет будет возрастать, и вот эта высокая инфляция, она станет таким вот, ну, опять, это не означает, что экономика развалится, ни в коем случае не означает, что Путин прекратит финансировать войну, потому что, извините, деньги кончились. Нет, это вот инфляция, там Путин опять будет направлять на войну столько денег, сколько нужно, да, инфляция будет разгоняться, но это будет вот главная тема, и явно, что высокая инфляция – это признак неблагополучия в российской экономике. Если, в чего мы все хотим, да, активная фаза войны заканчивается, то российская экономика встает перед выбором, или там, точнее говоря, Путин встает перед выбором, его экономический штаб встает перед выбором, либо продолжать производство вооружений, и для того, чтобы восполнить запасы и готовиться, возможно, к новой войне, да, либо сократить, да, производство вооружений и всех людей отправить из ВПК в гражданские сектора. Соответственно, первая политика, она продолжение пушки вместо масла, да, и, возможно, чуть более-менее интенсивно,
но это продолжение роста инфляции. Вторая политика – вы прекращаете производство вооружений, у вас неизбежно экономическая динамика идет вниз, у вас наступает спад, у вас падают налоговые поступления в бюджет, и у вас кризис, но уже другой. Да, поэтому вот выбор, знаете, как экономический выбор для России в 2025 году, он между плохим и очень плохим. Не знаю, что есть что. Украина, ну, экономика времен войны, это вообще сложная ситуация, да, и о ней говорить без боли невозможно, потому что так же, как и в целом страна, ну, по большому счету, выживает и пытается сохранить свою целостность, свое государство, да, так, в принципе, и экономическая система, мне кажется, основные ресурсы, или значительная часть ресурсов направляется на то, чтобы поддержать системы жизнеобеспечения. Да, потому что все вот эти вот ракетные, шахедные, дроновые удары, они не проходят бесследно, они требуют экстренного перераспределения ресурсов на восстановление, хотя бы на латание дыр, да, в энергетической инфраструктуре, в коммунальной инфраструктуре, в транспортной инфраструктуре. Вот. И, конечно, это имеет свою огромную цену, и там говорить о каком-то процветании в экономике Украины невозможно, да, и даже то, что Укрстат говорит там о неком росте ВВП, мы понимаем, что причина этого роста, она же та же самая, что и в России, да, производство вооружений. И здесь, ну, радоваться этому невозможно. Соответственно, если активная фаза боевых действий прекращается, наступает, опять я сейчас не обсуждаю, в каком формате, на каких условиях, да, мы говорим про экономику, и экономика Украины получает возможность, ну, что называется, дышать, да, и заняться гражданскими проблемами, то, конечно, перед Украиной, перед украинской властью, перед украинской экономикой стоит огромная задача, где взять деньги? Где взять деньги на восстановление, кто все это будет финансировать, на каких условиях, да, и, ну, а самое главное, а работать кто будет? Вот есть, не знаю, там от 5 до 7 миллионов украинцев, живущих, уехавших, бежавших от войны, живущих в других странах, они вернутся или не вернутся? Или они уже интегрировались в другие страны настолько, что там половина вернется, а половина останется. А если там снять ограничения на выезд, то, глядишь, еще кто-то из Украины уедет. Да, и вот это вот такая вот сложнейшая политическая задача. Ну, а дальше там Украину, ну, наверное, да, все-таки, если война останавливается, заканчивается, там, снимается военное положение, ожидают выборы, и мы понимаем, что эта политическая кампания по выборам растягивается, там, не знаю, на 4 месяца, да, и до тех пор, пока не сформируется новый состав Рады, пока не будет новый президент, пока не будет нового уряда, да, то вот говорить о какой-то политической, экономической стабилизации в Украине будет невозможно. То есть, ну вот, это, к сожалению, да, получается так, что год, независимо опять от того, да, наступает, хотелось бы, чтобы это было, что называется, как можно раньше, но вот остановка войны, там, что в 2025 году или там в 2026 году создает одни и те же проблемы. То есть украинская экономика попадает в состояние неопределенности, и в первую очередь неопределенности по правилам игры, да, а вот кто, государство это кто, и какие правила государство будет устанавливать, да, и на что можно опираться, на что нельзя. Да, поэтому, вот, скажем, для украинской экономики 2025 год, он в любом случае будет непростым. Сергей, ну и поскольку вы сказали, что политика будет очень важной, она будет определяющей, то есть экономика будет следовать за политикой, давайте немного о политике. Очень хотелось бы поговорить и просто узнать ваш взгляд на то, насколько Путин готов сегодня к переговорам, потому что, знаете, сегодня вот прямую линию послушала, почитала основные там, да, расшифровки, что же сказал Путин, но у меня создалось впечатление, что впервые я это скажу, что, по-моему, Путин не просто там, ну, садист, да, по-моему, он совершенно сошел с ума. Две вещи, которые мне показались просто неадекватными для любого правителя любой страны. Я даже подумала себе, ну, может быть, Асад, может быть, с ним бы сравнился, да. Ну, во-первых, эксперимент, который предложил Путин, когда он сказал, давайте определим цель в Киеве, мы будем бить туда орешников, а вы будете эту цель защищать. У меня создалось впечатление, что, ну, этот человек, он уже просто в совершенном каком-то неадеквате. И второе, по-моему, это тоже второй же показатель неадекватности, это когда он решил, что он Штирлиц, и у него что-то свистит у виска,
и я процитирую эту фразу, мне кажется, это тоже признак совершенно психически неуравновешенного человека. Знаете, когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно, застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули, к сожалению, и пули сейчас свистят. Так нам страшно. Ужас, ужас, но ужас. Но не ужас, ужас, сказал Путин в ходе прямой линии. Ну, а все остальное, по-моему, смысла читать, ну, уже нет смысла. Но вот эти 2 фразы меня, честно говоря, поразили. Может быть, я преувеличиваю, но почему-то они меня поразили. Да, о том, считаете ли вы, что Путин будет готов к переговорам? Людмила, я думаю, что вы преувеличиваете. Это то, что называется солдатский юмор. Да, вот у Путина с чувством юмора и вообще с интеллектом плохо. Он человек необразованный, в смысле не культурный. Несмотря на то, что он родом из Петербурга, из Ленинграда, вот у него даже, не знаю, там обратного отблеска, да, как у Луны от света Солнца, отражение света Солнца, у него нет ничего про питерскую культуру, невозможно увидеть. Да, это человек, который абсолютно культурно не образован. У него такой площадной юмор. И с самых первых там, дней, месяцев своего президентства, там, вспомните, мочить в сортире. Да? Ведь это же все оттуда. Вот он считает, что это смешно. Вот, как сказать, мы с вами, там огромное количество людей смотрят на это как на идиота. Да? Вот человек, казалось бы, да, там, президент, не знаю, там, одной из там, 10 крупнейших экономик мира, там, второй по величине там, державы военной, да, вот он не может себе такого позволить. Мы такого не слышали ни от Дональда Трампа, да, который, в общем, тоже на язык-то, в общем, достаточно как-то свободно может разные вещи сказать. Не говоря же там от председателя Си, там, Джо Байдена. Вот, поэтому, ну, я вот в этой части, да, сделайте сильную поправку на путинское. Он думает, что это смешно. Он думает, что в этом Людмила. Вот Да-да-да. Нет, ну я слушаю, да, я просто слушаю. Я все понимаю, да. Вот если бы, как говорится, если бы президентом США был я бы немедленно выступил бы, сказал: так, Путин, а давай обратный эксперимент. Мы сейчас пару ракет на тебя запустим, а ты от них защитись. По Кремлю, например. Ну да, прям по Кремлю. Время подлета 20 минут у тебя есть. Поехал. Беги из своего манежа, да, и там, а мы сейчас тебя накроем. Вот и попробуй защититься. Мы-то знаем, где ты. У нас там все жучки на тебе стоят. Твое передвижение от нас не скрыто. Хочешь, мы тебе прямо на прямом экране покажем, как ты будешь бежать. Вот. Но, к сожалению, вот как это, у Джо Байдена есть некие свои ограничения. И там вот в последней книге Боба Вудварда, то, что называется, которая называется «Война», там он несколько раз повторяет эту фразу Байдена, что великие державы не блефуют. Да, вот с точки зрения Байдена это недопустимо, ну потому что вот это недопустимо из уважения к стране, к своей. Да. А Путин блефует. Да, Путин вот даже как бравурно демонстрирует свою давайте. Ну, вот я бы ответил: давайте, только в обратную сторону. Вот давай сначала ты попробуешь убежать от нас. Если убежишь, то мы согласны там, на твой эксперимент с орешником. Да, вот, ну, только сначала попробуй убежать. Да? Вот, поэтому я бы на это, вот, ну, можно называть это, я бы не стал называть это психическими, да, такими, ну, то есть человек сошел с ума, ну, потому что мы видим, что там значительную часть этой своей прямой линии он не производит впечатления сумасшедшего, да, вот, то есть, ну, он голым там на столе не прыгает, и, в общем, как-то вот, но у него вот есть такое смещенное понимание того, что весело и что смешно. Ему кажется, что вот он этим самым развеселит. Посмотрите на российских журналистов, они же хихикают. Да, им же это кажется, что это смешно тоже. Да, они же не могут сказать, что Владимир Владимирович, так нельзя. Нет такого человека, который в его окружении может одернуть. Вот, но это вот про его площадной юмор, про готовность к переговорам. Я уже достаточно длительное время говорю, что в моем понимании Путин готов к переговорам. Да, и Путин готов к тому, чтобы войну остановить. Понятно, что его декларативные заявления о том, на каких условиях он хочет войну остановить, ну, это, как и любая переговорная позиция. Проси больше, дадут меньше. Да, и поэтому странно было бы от него услышать, от Путина,
да, вот такого, какого мы его знаем, да, то есть не нужно говорить, что это вот он там, ну, может, одумается, он скажет, а я передумал, я что-то там дурака свалял. То есть было бы смешно, да, и поверить в то, что Путин выходит на эту прямую линию и говорит, так, слушайте, погорячился я, российская армия, все назад на границе 91 года и все отдаем. Ну, это мы же понимаем, что так это сценарий, он, конечно, красивый, да, но это из другой жизни. И вот тогда точно мы говорили, что Путин сошел с ума. Да, вот если бы он это поступил, тогда все, ну, слушай, ну, точно сбрендил. Да, вот. Поэтому то, что он говорит, это переговорная позиция, и то, что он настойчиво, маниакально повторяет, что я готов к переговорам, ну, это и есть, знаете, как оговорочка по Фрейду, он к ним готов. Более того, обратите внимание, что на этот раз вот он уже как-то на основе стамбульских договоренностей, да, а это там про вступление в НАТО мы уже ничего не говорим, да, а это уже там про снятие санкций всех и сразу мы ничего не говорим, да, а реалии на земле, ну, реалии на земле, значит, часть Курской области должна отойти к Украине, ну, то есть вот это означает, что в принципе, то есть вот я готов, да, понятно, что там при всей критике стамбульских договоренностей, да, в моем понимании это был не самый плохой выход для Украины, потому что жертвы, которые приносятся во время войны, они колоссальные и они гораздо более тяжелые. Да, и мы должны хорошо понимать, что нет таких гарантий для Украины, никто не может их дать, что там, защитить от Путина. Ну, потому что ни Америка, ни Германия, ни Польша не начнут воевать с Россией, если Путин вновь нападет на Украину. То есть Украина может, эти страны могут, я считаю, что они обязаны помочь Украине создать надежный, мощный военный потенциал, да, чтобы Путину было страшно, чтобы он понимал, что цена будет гораздо выше, чем там, в 22-24 годах. Да, но вот любые гарантии безопасности Украины, да, спасение утопающих, дело рук самих утопающих. Циничная фраза, но опять мне кажется, что безопасность Украины, она должна строиться по примеру Израиля. То есть, если Украина не имеет мощной армии, если Украина не имеет мощно там, резервистов, если вот это не является таким в хорошем смысле священным долгом каждого гражданина, включая там, мужчин, женщин, да, вот, ты обязан пройти через военную подготовку, обязан быть готов в любой момент стать под ружье, чтобы защищать страну. Вот только так Украина может гарантировать свою безопасность. Никто другой, там, ни Китай, ни Америка, ну, не будут они связываться с Путиным, если он вот действительно там сбрендит, да, и в очередной раз попытается что-то вытворять. Вот, поэтому и мне кажется, что там вот постоянные заявления Путина о том, что он готов к переговорам, это вот такая оговорочка по Фрейду, что он готов. И это не означает, что переговоры завершатся тем, что будет некое соглашение, не знаю, как оно будет называться, которое будет полностью устраивать Украину, а Путин сдаст все свои позиции. Мы понимаем, что это соглашение, оно будет тяжелым для Украины. Да, и легким оно быть не может. Но так же, как вот для Путина этот вопрос, он для себя его держит открытым, как опцию. Да? То есть также и для Украины, для президента Зеленского, для его команды, для украинского общества есть выбор. Продолжать войну и продолжать терять экономический потенциал, человеческий потенциал, культурный потенциал, интеллектуальный потенциал, да, и терять, ну, или там, для того, чтобы иметь надежду, вернуть там сколько-то сотен или тысяч квадратных километров, причем не очень понятно, какими способами, да, или вот согласиться на потери, ну, потому что человеческие потери, они уже есть. Да, есть уже экономические потери, и потери потенциала есть. Вот. И начинать все-таки строить более прочную, более устойчивую, более сильную Украину. Опять я не хочу сказать, что это выбор легкий, я не хочу сказать, что это политическое решение легкое, да, но выбор тяжелый, выбор между плохим и очень плохим. Решите, что плохое, а что очень плохое. Сергей, и позвольте последний вопрос, да, мне он тоже кажется важным, если можно. Вот сегодня журналист NBC задал Путину вопрос, где он откровенно, публично спросил, что может предложить Дональду Трампу, президент России, который не смог достигнуть цели СВО, потерял много людей на войне и лишился союзников в лице свергнутого Башара Асада на потенциальных переговорах. А,
Ну, конечно, Путин ответил ему в своем стиле, но дело не в этом даже. Дело в том, что, как вам кажется, есть ли какое-то очень короткое окно, когда эти договоренности могут быть достигнуты? Вот это окно, оно важно и для Трампа, и для Путина. Потому что если потом все вступит в какую-то такую рутину, ну, придет Трамп, займется там кучей дел, и это все станет просто уже, ну, не знаю, какой-то такой большим долгим вопросом, то это будет одна история. Другое дело, если вот когда здесь и сейчас использую это окно, когда Трамп хочет, и для всех есть какие-то стимулы. Вот важно ли это время? Есть ли какой-то период, за который это может произойти или нет? Конечно, важно. Мне только в вашем вопросе, когда вы сказали, важно ли это, там, есть ли окно возможностей для Трампа и Путина, вы забыли упомянуть Владимира Зеленского. Для него же это тоже вопрос. И, безусловно, зная как психологический тип Дональда Трампа, это человек сделки. Да, вот он, ведь на рынке там, девелопмента, а тем более в Манхэттене, у тебя сделки приходят и уходят. И тебе нужно, ты не можешь над одной сделкой сидеть и думать там 10 лет. Да, ты потратил на нее какое-то время, не знаю, месяц, два, три. Получилось, да, не получилось, нет. И мы видели, что вот пример удачной сделки Дональда Трампа в первом президентском сроке, это были переговоры, новые переговоры по НАФТА. Да, вот это североамериканская зона свободной торговли с Мексикой и Канадой. Когда он пригрозил, в течение 2 месяцев провели переговоры, он радостно сказал, что все хорошо, все замечательно, хотя изменения были минимальными. Да, но он продемонстрировал успех и сказал, все, мы договорились, мы, там, мир, дружба, жвачка. Пример неудачных переговоров, неудачной сделки, встреча с северокорейским лидером Кимом. Да, когда Трамп сказал, ну, сейчас я поеду, я сейчас все обо всем договорюсь, вот товарищ Ким, он такой большой ученый, все хорошо. Но не получилось. И он забыл про эту тему. Он перестал к ней возвращаться. Да? И вот вполне вероятно, я искренне верю в желание Дональда Трампа прекратить войну, остановить войну. Да, ну, мне кажется, что он, знаете, такой внутренний пацифист, да, который вот там глазами бизнесмена считает, что война – это бессмысленная растрата ресурсов и человеческих, и физических, материальных, и денежных. Вот. Но я не уверен, что он готов одной сделкой заниматься 4 года. Судя по той информационной волне, которая есть, судя по тем комментариям, которые появляются, похоже, что для него остановка войны это один из приоритетов на сегодня. Ну, по крайней мере, в вопросах внешней политики. Он даже по проблеме Ближнего Востока меньше говорит. Да, мы там не видим такого движения. Вот, поэтому я думаю, что следует ожидать очень интенсивного участия Америки, интенсивного давления со стороны Америки в первые же дни, в первые же месяцы администрации Трампа. Хотя вот есть комментарии, что там Трамп все сделает еще до своей инаугурации. Да, сегодня, кстати, да, было заявлено. Не исключаю. Не исключаю. Мы видим, что он реально уже перехватил рычаги там, управления внешней политики, по крайней мере, в этом вопросе. Да, в вопросе отношений там, войны. Да, то есть, вот, что бы он сегодня не сделал, несмотря на все законы, что там, гражданское лицо, там, не входящее в администрацию, не может заниматься вопросом внешней политики. Вот если сейчас, предположим, не знаю, через неделю, через 2 недели, через 3 недели, ну, тем более, что коллегия выборщиков уже решила, что Дональд Трамп президент. Да? Вот, он вдруг неожиданно проводит встречу Путина с Зеленским, да, где они в каком-то нейтральном городе не пожимают друг другу руки, хорошо, но, по крайней мере, подписывают какой-то документ и держат за руки Трампа, да, он якобы вот передаточное звено, то я понимаю, что американская общественность, американский внешнеполитический аппарат, все скажут, ну, слушайте, молодец. Да? Вот, поэтому, да, окно возможностей оно есть, но я считаю, что оно не будет вечным. Да? То есть, вот опять, понимая, как устроен психотип Дональда Трампа, он не готов заниматься одной сделкой 4 года. Возможно, если это не получится сейчас, он ее отложит и там, через год, через 2 скажет, ну, предложите мне новые, по-новому, да, когда он поймет, что на него есть давление, что нужно снова выделять деньги на поддержку Украины, чего ему явно не хочется, да, потому что американский бюджет, ну, в общем, на него свалилось огромное бремя высоких процентных расходов, да, и, в общем, туда
уходит гораздо больше денег, чем на поддержку Украины. Там раньше было все для фронта, все для победы, то теперь все для обслуживания долга. Да? Ну вот опять окно будет, окно есть. Я бы сказал так, да, что окно уже открыто, а когда оно закроется, не очень, не надо надеяться, что оно будет долгим. Сергей, спасибо вам огромное. Спасибо, что были сегодня с нами. Спасибо, что нашли время. Очень вам за это признательна. Спасибо большое. Спасибо большое. До свидания. С наступающим Новым годом, что называется. Да, вас также с наступающими праздниками. Сергей Алексашенко был сегодня нашим гостем, за что мы ему ужасно благодарны. И, конечно, признательны вам, наши спонсоры на платформе Patreon и YouTube. Оставайтесь.